二哥就是家里面就是能自己动手的，从来不出去花钱弄。можно, да? Руки же есть, ноги есть, голова есть, все сделали. 这帮俄罗斯二哥修理战损风汽车是一种什么样的体验呢？事情是这么回事，前一阵子二嫂在去上班的路上遭遇了一场交通事故，好在二嫂人没事儿，但是车还是有受损，车门、车灯啥的都需要换新。本来就是18手的汽车，二哥又买了19手的配件，准备自己在家修理。正好我对车还是有些了解，所以今天趁着二哥休息，我俩就一起来修理一下这老古董车。这двери надо делать, да? Машины. Да, буду менять двери на машине. Миша мне поможет. Я только ломать можно, умеет. Ломать не надо, Миша. Вперед, в бой. Пойдем. Да, освещение как видно, не видно, нормально, да? Ну, что-то маленький. Ну вот, короче, хочу поменять вот эту дверь, Ага. зеркало. А то она плохо закрывается. А, нифига себе. Вот эти петли, они тоже погнулись. А. Поменял. А, ты тоже купил это, что Да, ли? петли все, они хорошие. Ты вели, бомбили, все купили? Бампер, двери, Ага. барабаны, вентилятор я уже поставил. Нифига себе. Задний этот поставил. Много запчасть надо подмять. 这确定好要修理的部件，我和二哥也开始干活了。首先就是要把门卸下来，前杠、侧门，后面大灯都得换。Какой год вот эта машина? О, 1000-й, Да? 26 лет. Нифига себе. 这车2000年的车，已经26年了，我天。Потому вот здесь тоже как полиноватые, да? Да, Краска все это я делают. хочу сам. В самом деле? Да. Самое можно? Я думаю, это, Можно, да? руки же есть, ноги есть, голова есть, все сделали. Давай тогда пока попробуем двигать. Не, вот это, Хотя бы вот- это уже не очень или как? Да, это уже не очень. 二哥先把门换上，然后晚上他要送去修理铺，好像做钣金还是做啥玩意儿？因为他买那个新门。二哥就是家里面就是能自己动手的，从来不出去花钱弄，这个挺佩服的。然后车啥的，换点什么小件啥的都自己换，因为出去这块工费比较贵。就как-то авария была, что Наташа пугалась, да? Да, ну и испугалась. Ну, конечно, ее понятно поднимешь. Дверь тяжелая. Да, все. Если что, надо как бы... Вот это хорошая медаль. Видишь, уже 26 лет. Они все нормально. Могли раньше делать. Сейчас какие-то тоже сейчас японцы плохо стали делать. Ну, конечно, раньше хорошо было. Ну. Вот это. Сейчас вообще счет умненький. Сейчас не найдешь вот это. Уже можно? Не знаю. Ну, если бы там все уже. О, О, да. сетили. Сейчас мы ее здесь будем разбирать. Зеркало снимем, вот это всю обшиву снимем. И туда А туда ставить, да? Да. 这二哥太狠了，这种大沙发老沉了。Нифига себе! Мужчина такие, о! Русский мужчина. Так, что, может, что постоим, пообщаемся? 我现在帮二哥呢，二哥说的没事儿，自己能来，咵就扛起来了。这大沙发大家一看就挺沉，我跟你说，太牛了！二哥能自己动手，从来不求人。 Это снимется. 直冒烟儿，这里积攒了26年的灰尘，这也算是古董了。哦， Вот, он даже мусор. В принципе, все. Мы ее убираем, тут ставим, да? 这个坏的就放一边了，是拿新的，组装新的。Видишь, вот это тоже раньше они переделали. Я думаю, видишь, это родное. Родной? Родной. Ага. Племетик, который родной. Ну Я да. его отрывал, я Ага. тут больше не приклеил. 虽然二哥说是原装的，但我看着咋这么旧呢？ Давай я потяну. Подожди. 真简单的，这小车，几根螺丝完事儿。现在把那个坏那个门的这个里面的内饰件装上。就是这种二手车这面的二手配件非常多，所以说他们修车的成本不是那么特别高。
买二手件的话，要新件的话就贵了。换个车完真快，10来分钟，挺好的。现在就可以安装了，就差安装了。但是装现在可能有点不太好装，因为要把那个前的叶子板给抠开，抠开之后它才能装。因为这个它卸手，因为那个坏了才能卸下来。要是安装的话，它没地方拧螺丝，就得把这个叶子板拿下来之后然后下次就植入，螺丝已经带上了。刚才我俩对了半天，终于带上。那天地里包带小这多个多少把塞了的？虽然门是成功的安装上了，但是门好像关不上了。有点变形了。Не, 100% там не лом, вот это не ломный. Поэтому что не это. 因为受到了撞击，导致车控有点变形了，所以车门关不太上。我和二哥也无能为力，只能到修理店先把前车叶子板修好，再把门拆下来重新安装，应该就没问题了。Ну хорошо, что уже все сделали, это нормально. Нет. Сейчас, подожди. Не, вот это блюдо это соединяли? Точно. Нет, это сейчас. Я думаю, что这下面接好，它就能好了。我，好使。Работает? Ну, видишь, это хорошо. Точно работает? Ну все, готовы. Пока вот это готовы.对，以前много работы。反正门子什么都装上了，什么那个电动的玻璃都能抬上来，但是就是这块它那两个犄角应该是变形了，就是这两个犄角变形了，所以说门子现在关的有点不严，然后有点滞，等到时候把这个卸下来，然后把这个两个犄角一换就好了，门就能正常打开了。Все, что сколько мы? За час, да? За час уделали, ну, 1个小时完事儿。Хочем еще вас попросить, чтобы, когда мы поедем пороги, отдавать ее, Ага. чтобы вы нас обратно оттуда забрали. Ну хорошо, Ну, хорошо. 我现在开车跟着二哥把车送去修，然后给二哥接回来。二哥到修车的地方了，然后在这块换件好像是，然后就给二哥接回去。这在一个修车的地方，在一个村里。这块应该便宜，修车这块应该便宜。车放这儿了，规矩放挺长时间。Здравствуйте, можно? Да, конечно. О, ласточка. Все здесь поставили, да? Все, он сейчас Они делали, будут Он не делать. будет делать. Он это сейчас ее мойкой помоет. Ага. Че, сколько дней здесь делали? Он говорит, пока непонятно, неделя, либо 2. Ну, здесь дешевле, да, делали они так? Здесь качественно. Качественно? Да, только что его все хвалят. Все Что- сказать, вот здесь. Да, что хорошо делают. И вот у меня знакомый делал, все как бы типа и нормально. Ладно, все, поехали. Надеюсь, еще хорошо. Да, будем надеяться, что будет все очень хорошо. Да. Ладно. 最后再聊聊帮助二哥买车的这件事，因为有很多人私信和留言让我帮二哥买一辆国产车。其实这2年我们也一直在帮助二哥增加收入。经过这2年的努力，二哥一家还了贷款，盖了车库，一家人都做了牙齿，孩子们吃穿上也有了很大改善。二哥其实是非常努力的人，我也比较支持二哥。有条件后，第一步当然是要先改善生活，后续再考虑换车计划。再者说，现在这边国产车都非常贵，好多都是国内3倍的价格。比如国内10几万的车，这边要卖30几万，实在是有点费力。新车从国内运过来，关税也是很高的，暂时都超过了二哥的承受能力。我们也在想办法，看有机会帮助二哥一家换一台国产车，我肯定也是会出手帮助。行了，朋友们，今天的视频就到这里，咱们下期再见。 Ой, падаешь. Пионерка комсомолка. Че, скажешь, сколько ты вешаешь на камеру? Я? Ай!
这帮俄罗斯老丈人家手动盖楼梯，老丈人竟然答应和我一起去中国，是一种什么样的体验呢？ Ты слышишь, что папа говорит? Что лестницу сделал, и он вместе с тобой в Китай поедет. Поехали? 事情是这么回事，这不俄罗斯这边已经春天开化，气温升上来了吗？我和小妮子也是回到了农家小屋，准备把搁置了很久的2楼楼梯安装上。因为这边的人工成本很高，所以我们就决定自己动手盖。昨天我们已经把盖楼梯需要的木材都买好，并且当天下午就送到了。今天我就和老丈人从零开始手搓楼梯，看看最终的成品是个什么样。让他们开始清理现场了，把他这花得清理走。到时候这个楼梯放这块，那个是楼梯踏板现成的，然后楼梯的这个扶手也现成的。就是我们今天最大的难度是什么呢？就是2个侧面这个涂板，然后上面这个角度弧度和一直到下面这块，这个是比较难的。昨天我想了半宿，有大概的雏形，就是不知道就是具体施工起来可不可行，应该是没问题的。你看昨天我想了半夜呀，已经画图啊，然后最后边这个方案有了方案，咱就开干。我来负责安装和固定，老丈人就负责裁切木板。老丈人的工作台已经支起来了，开干，不知道行不行，反正2个臭皮匠盯个诸葛亮，我们2个一会儿万娘醒了，他昨天晚上的夜班，一会儿万娘醒了，然后还能帮我们一下，3个臭皮匠顶个诸葛亮。肯定不能像人家就是专业的整那么板正，但是应该也能大差不差。家这工具老全了，比我爸那块儿工具都全。Вот это только полностью, да, Миша? Да, полностью убивайте。我们先整个样品，我们怕把那个大的材料结完之后不对劲儿浪费了，然后我们整个这个先是这个小样品。看看这角度对不对，角度要对的话，那个就按照这个角度。不得不说，想象很丰满，现实很骨感。虽然昨晚和老丈人测量了很久，但这一上手问题就出现了。首先是阁楼入口处的木板很不平整，需要一点点的锯掉。再就是昨晚的测量数据，上手一对比后，那是差得老远了，不对劲儿，根本就不对，差距老远了。然后现在我用最老土的一个办法，我拿个纸壳子上去对比去。没错，为了不再浪费木材，我们就先用纸壳去测量，对齐一下颗粒度，再经过了反反复复的测量比对，切割后，我们终于是确定了主框架的坡度。终于整出个大岳母的一个雏形了，太不容易了。我和老丈人拉了100来次，我天，一点点的，终于差不多了。Миша, надеемся, все будет хорошо, все будет у тебя замечательно. 这等测量好了坡度，我们就上真家伙切割，同时也准备切割。Ровно, папа. Так, вот это, значит, так делаем ровно. Все закручено. На одной воде я вот и живу. Мать, она тебе втихаря сама. Да? Лося, мальчик, Лося. Капля. Ой. Так посмотрела. Вот. Не смотри, чтоб на ногу не упала. 这在用钉子找好位置后，我们又把第1块主板拿了下来，用来对照第2块主板，这样可以尽量减少误差。等2块主板都切割好，我们就可以搭建主框架了。Да? Да какая нормально, прекрасно. Мама, уже представляешь, да? Ну, конечно. Я уже давно представляю. Ты тоже представляешь? Да.
Я по ней уже иду. Она уже по ней идет. Потом сначала месяц будет подниматься. Ты уже сходишь. Уже поднялась, уже опускается. Ой, как хорошо. Я маленькая. 就在我和老丈人努力搭建的时候，四哥也终于睡醒了。 Доброе утро, Вань. 我们3个臭皮匠也终于可以联手。 Миша, уже холодно, надо одеваться. Не, мне нормально. Нормально, Миша. Че, повернуть хочешь, что ли? Торжественный момент. Кто первый наступит? 下面还有2节台阶呢，我这只是先固定上。 Ой, падаешь. Ну-ка, повернись-ка. Ну как?知道吗？老难找了，上面那个还得和这个棚顶对齐，然后上面出了一块还得截掉，然后这个斜坡还得正好到这个墙角这一块。哎呦我的天哪，搞懵了都。第一次弄我跟你说，啥都不清楚。然后昨天晚上我在网上看半宿也没学会呀，然后今天一点点的拉一点是一点，拉一点是一点，终于是安上了。反正明天就好了，明天就安台阶就完事儿了。来，爸爸。 Да, 小姐来了，学呢。 все сделали. Миша молодец. О, Еще не все. Еще не все, но завтра еще надо делать. Ну, что завтра доделаем? ну сегодня заканчиваем. Хватит на сегодня. Всё, надо ехать домой. Миша устал. Не, нормально. 给大家看一下啊， Даша, 感觉还 давай, 行， собирайся по-шустрому. 离远了看着还行，离近了就可能说的稍微粗糙一点，但是对于这小木屋已经可以了，我感觉。我们做成这样已经可以了，人专业人肯定是就是弄得特别好，我们整成这样已经，哎，可以了，可以了，自我安慰。行了，兄弟们，虽然这楼梯看着就是把几块木头搭在一起很简单的样子，但实际操作起来还是挺有难度的，需要找好角度、把握高度、对齐颗粒度。虽然过程有点小挫折，但经过我们一遍又一遍的尝试，终于是把框架搓出来了。这也让我一下子找到了当初搭建这座小屋的时候那种一家人共同为一件事情努力的感觉。由于时间不早了，今天就做到这里，明天再继续开工，咱们下期再见。 Папа говорит, сейчас полный комплект. А то не хватает, заходишь, а не хватает. Ну да. Пусть пока подскажет нет. Мы ее с лестницы спустим. 这给俄罗斯老丈母娘家的农家小院安装完最后一块拼图，是一种什么样的体验呢？事情是这么回事，这不，昨天我和老丈人还有4哥瓦娘，我们3个臭皮匠把楼梯的主框架
已经打好了吗？今天的任务就相对轻松一点，就是把台阶一节一节的往上安装好。坏消息是我们的主力之一老丈人，昨天因为一直无里无外的跑，导致今天一早起来就生病感冒了。好消息是咱们的替补选手四哥今天是休息夜，正好可以顶替老丈人的位置。真能演呢，老丈人，心情不低了，感冒了有点。Мама, рассказывай, что ты садишь? Я сажу цветочки. Называется петуния. Она сначала маленькая, потом будет большая, пушистая. А расцветает осенью? Летом. О, Ваня, ты крутой. Ух ты, дядя Ваня. Точно крутой. Ваня, скажи только рюмка водки на столе. Это маме надо податься. А я могу и грубо. Рюмка водки нас. Нет, не буду эту гадость петь. 战场开始了，今天那个剧同学挖呢四个，столом呢，挖呢。 Ой, блин. 要说节目效果这一块，还得是我四哥。之前四哥不是谈了个新女朋友吗？我就想着问一下他们的关系进展，没想到这一问还真有问题。这是своя девушка, как это? Нормально? Нормально, ну, общаемся. Когда свадьба? Что, еще не думал? На другой жениться. Другой? Вот это нет. Болеет постоянно. Я если буду с ней жить, я на лекарства, наверное, буду и работать. 虽然我们都希望四哥能找到真爱，早一成家，但这种事也是急不来的，我们也不能左右四哥的选择，所以就看后续四哥如何处理这关系了。 把这个小木方先打上块，因为这小木方是下面底这一块。 Ребят, тут вообще, знаешь, что кот насмотрел? Всю рассаду сбросил. На подоконнике. Выкини его на улицу. 这扔出去一个，屋里又进来一个。没错，咱们的二哥知道我们在搭楼梯，所以在去上班前也过来看看有没有能帮上忙的地方。 Это полностью Мишина идея. Мишин проект. Но он проектировщик. Да, вообще. Молодец, Миша. Да, обязательно. Валивай Мишку, то еще больше стараться будет. Обязательно, Миша, покрашу. Что надо же проверить? Можно и десятого Алёша. Еще два, Леш. 这有了动手打引二哥的帮助，我们也是进展非常快。 Раз, два, три, четыре. Хорошо, Миша, хорошо. Хорошо. Мгм. 我们这个距离是这样的嘛？因为老丈母娘他们，我为啥说稍微高一点？正常来说的15公分台阶正好了，但是这个稍微有点陡，然后就设计了20公分。要15公分的话，它的每个台阶的抬脚就那什么， Вот так вот. Чуть-чуть比较窄。 Задом удобнее. 这样的话抬脚正好。 Миша один делает, а семеро наблюдает. 忙了一会，二哥就要去上班了，剩下的就交给我和四哥收尾。 兄弟们，我们又开始顶灯夜战了。 Так, ребята, посмотрите, мы уже заканчиваем. Это что у нас за бомба получается? Это кто такие молодцы? Как будет красиво. Аккуратно. Ты-то что, глаз, ты что? Ты что ли строил это? Глаза, елки зеленые, ты строишь. Тебе обязательно, да, надо подковырнуть, да? Ну, конечно, я ж не могу без этого. Не она строила, а ее муж. 基本上完成了。
就差上面最后一个那个楼梯的那个横杠了。 Папа говорит, сейчас полный комплект. А то не хватает, заходишь, а не хватает. Ну да. Она Сейчас все есть в глаза уже. кидается, а вот сейчас нормально. Ну. Что, мама нравится? Пусть пока папа скажет Ну. нет. Мы ее с лестницы спустим. 好，最后一个完工了。这是老丈母娘家的阁楼，挺大的其实。看这面一个房间，里面有大房间。 随着最后一块台阶的完工，老丈人、老丈母娘终于可以登上这空旷已久的阁楼了。 Очередь. В очередь встаем, ребята. Тапочки снимаем. Ой, как хорошо! Вы по одному принимаете? О, красота. Ну, прохладненько маленько. Нормально, да, папа? Смотри осторожно, придерживайся. Ну, давай руку. А зачем она? Ты осторожно. Так, ну и что у нас тут творится? Сейчас увидишь, тут два. Еще один мой этаж. Сколько людей можно здесь? Да. Сколько гостей, да? О! Поручней нету. Ну, поручни будет уже, будет надежно. Да. Я очень люблю вот этот второй этаж, еще он такой Да? Мне тоже нравится. Ой. 等着明天把扶手一装上就好了。这啥装扶手了？ Котика понесли. Ага. Осторожно смотри. 你看，给我老丈母娘担心的，其实啥事没有。这楼梯老结实了。 Сейчас понесли Морсика туда. Пусть его выгоняет злых духов оттуда.就завтра, который вот это как адрес? Баллистра. Да, баллист Ой, завтра поставить. Ой, будет красота, Миша. да。这俩人上阁楼不想下来，小女孩都喜欢阁楼。 不仅是小女孩喜欢，小猫们也喜欢。它们在家里又多了一大块活动空间，家里有过季的物品也都可以放在阁楼里了。明天我们再把楼梯的扶手安装好，老丈人、老丈母娘上下楼就安全了。行了，朋友们，今天的视频就到这里，咱们下期再见。我和老丈人一起把这个楼梯弄完了，然后省了4000多块钱的人工费。 Для первого раза вообще хорошо. Хорошо, Миш? Я думаю, ему надо подрабатывать это. 俄罗斯小屋楼梯正式完工，收到全家人的夸赞，是一种什么样的体验呢？事情是这么回事，这不前2天我们已经把楼梯的主体部分搭建完成了吗？全家人都挨个验了货，质量那是杠杠的。今天我们就要完成最后一步，给楼梯安装扶手。又到考验我技术的时候了，研究吧，看看怎么把这个楼梯扶手给它安牢固了。 Все, ребята, мы начинаем делать. 铁打的阿南，流水的二哥四哥，因为四哥今天去上班了，所以又只剩我和老丈人2个人了。虽然二哥今天休息，但是二哥在忙其他的事儿。没错，二哥正在帮我洗车呢，因为二哥自己的车送去维修了，所以这几天出门就开我的车。看我这车因为化雪脏的不行，于是就主动帮我把车洗了。 Ну, молодец, ну, красавец. Автомойка от Алексея Павловича быстро и дешево. Доступно. Ее никогда не мыли с такой любовью. 不得不感谢二哥，也是帮大忙，又帮我省了一笔洗车的钱了。这忙活了几天，老丈母娘每天也是换着样子给我们做好吃的。 Ну-ка, покажи, папа, покажи. Папа, покажи. Покажи, пожалуйста. Мои папа, мама делают пирог яблочный. Шарлотка. Шарлотка называется. 等吃完饭，我和老丈人也开启了认真模式，争取一口气把它完工。 Отсюда саморезом притянем и все. Он туда не вырвет это.
Закручивать по полне. Семь. На саморез снизу бахнет. Все они, Миша, одинаковые. Вот это что? Даша, так красивенько, правда. Она как куколка. Реально. Хватит тогда. Здрасте. Вот так, да? Вот так, да. И как оно? Что так красиво? Ну, чувствуется, ну, мастер делает, да? Мастер. Да, профессионал своего Не дела. близко не смотри, только так вот. Подальше, подальше. 10 метров назад смотри. OK，兄弟们，基本上已经完成了，最后螺丝钉刚拧好，阿南出品。 Классно. 拿了慢了的， Вообще нормально. 然后之后我老丈母娘他们抛一下光，然后一刷漆就完事儿。 Миша молодец. Да， Папа тут не участвовал. 爸爸学好了说进来了，白动不动。 Папа и Миша молодцы. С мамой ругаются, и потом будут наверх бегать. OK，啊，进别的位大厦，进不对的。OK，兄弟们，看看我们的楼梯全面竣工，完事儿了。这么一瞅，感觉还行，是不是？还可以，凭自己的想象，然后把这个楼梯建好了。然后如果说这个楼梯自己买材料，然后找工人安装的话，你知道安装费要多少吗？安装费最少5万卢布，小5000块钱，4000多块钱，就等于说我和老丈人一起把这个楼梯弄完了，然后省了4000多块钱的人工费，还行，质量嘎嘎的。我跟你说，5个老丈人站上去，然后啥事没有，一点不带摇晃的，就是这个可以远观行，近看细节的话，可能是说肯定照人家专业的差很多，但是这样的抛完光，那个漆往上一涂，就是一些不好的细节就掩盖住了，整体来说是很 OK 的。对于我老丈母他们这个房子也不需要说特别精致，对不对？所以说有这么个楼梯，我感觉，哎，还蛮有成就感的嘛，还可以。小嘎多喂。 Молодец, Миша, молодец. Спасибо вам большое. Ну, самое главное, понравилось ему, что постарали бы все. Это кого? Миша, и Ваня, и Даша, и Алеша, все молодцы. Но лестница есть уже. Первая лестница в Мишиной жизни. Да. Для первого раза вообще хорошо. Хорошо, Миш? Как специалист. Вот лучше, Я очень постарался что-то. лучше не получится. Впечатляющий результат. Я не знал, что... Я думаю, ему надо подрабатывать это. Заказы принимать. Да. 自己亲手搭的楼梯得到了全家人的认可，我心里也是非常开心的。既帮老丈人、老丈母娘完成了小屋的最后一块拼图，自己又学会了一项新技能，也算是一举两得了。由于这次和小妮子回来也待了很久了，所以今天我们也准备返程了。看看我二哥给我这车给我刷的，溜干净。这两天滑雪嘛，路上脏，然后我车老埋汰，一直也没刷。然后这两天二哥正好在这块，二哥他把车送去修去了嘛，送去修完之后，然后他没车开我车，他感觉实在是太埋汰了，然后正好他家有那个刷车机，给我刷了。Ну ладно, папа, все, поехали. Спасибо, Миша, за все. Пожалуйста. Ладно, мама, все, пока-пока. Ага, пока. Всем привет родителям. Хорошо. 告别了老丈人、老丈母娘，我们又来到了二哥家，带2个孩子去我们那玩几天。 все красиво одели去。正好我们今天回市区，然后二哥二嫂说正好孩子放假了，然后我们把孩子带回去，带市区，让孩子待2天。Че, вас не поедем? Я думала, но мне
завтра в ночь. Эй, Илюш, как ты без нее? Все, пока. Все, пока-пока. Все, убегали сразу все. Анюта, ну с наступающим. 正好二女儿那啥过生日，然后正好放假了，带她去市区里面过生日去。Приехал уже один лет старше. Один год старше. Да. Ладно, все, пока-пока. Ага. Ладно, давай. 行了，朋友们，我们的农家小屋盖楼梯任务就这样圆满结束了，咱们下期再见。